Всем привет, всем доброе утро. На часах 8:30. На улице -1 и солнечно. Светит яркое-яркое солнце. Такая погодка классная. В кормушке, пожалуйста, что делается. Синиц нет, зато воробьев очень много. Чирикают, мешают друг другу кучей, посмотрите. Вот так. Ночь в городе. Сказать спокойно прошла я не могу, потому как ложилась спать, бахи были слышны, довольно-таки громкие. Сирена гудела. Заснуть долго не могла. Но потом как-то уснула и во всяком случае не просыпалась. Спокойно это или неспокойно, это у нас окна закрытые и не так слышно. В поселках люди слышат больше и громче. Слышно, все слышно. Но знаете, можно сказать, привыкли уже и жить, и спать в такой обстановке. Слава богу, что в самом городе все спокойно и нигде никаких вроде бы как прилетов не было. Очень активизировались сейчас боты, или как они называются, которые после какого-то прилета или после моих слов о том, что тревожно или громко, начинают писать одно и то же. Все пишут одно и то же. В этих случаях я уже научилась, как с ними бороться. Во-первых, я сразу отправляю все комментарии на проверку. То есть эти комментарии не появляются. Я сначала их проверяю, смотрю, читаю. И то читаю только первые несколько слов. Как только вижу, что начинается эта писанина, я их сразу удаляю. Совсем наглых, прытких этих блокирую. Все, я даже не дочитываю, что они мне пишут. Эти боты, они не понимают вообще ничего. У них методичка писать такое-то, такое-то, и они строчат. Поэтому наперед скажу, не старайтесь, никто не увидит ваши комментарии, можете и не писать ничего. Все у нас сейчас нормально. Да, тревожно, да, страшно, да, неизвестность. Но живем дальше. Что я сегодня буду делать? Друзья, все-таки сегодня буду варить солянку. И покажу вам очень классный рецепт, простой совершенно. Солянка получается вкусной. Это такой будет, можно сказать, бюджетный вариант. Хотя у кого какие возможности. Такую солянку можно приготовить из минимума продуктов, и она получится нереально вкусной. Я все подробненько расскажу, покажу, из чего ее можно приготовить, как приготовить. Не обязательно покупать дорогие колбасы, дорогое мясо. Можно ее готовить и без маслин. Если не хотите, если нет возможности их купить, все равно суп будет шикарным. Я думаю, сделаю отдельное видео и все вам подробно покажу. Хлеб сегодня печь не буду, потому как еще есть. Вчера купили черный, буханочку, и испекла я небольшой хлебушек. Осталось тесто, то, которое готовила на пиццу. Так что хлеб уже будет или на ночь, или буду печь завтра. В сегодняшнее видео добавляю повтор рецепта, как можно приготовить простое тирамису. Это тирамису готовится с творожной начинкой. Единственное, конечно, нужно приобрести все-таки печенье савоярди, потому как без этого печенья это будет уже не тирамису. Кому интересно, можете посмотреть этот рецепт дальше в видео. А это наша пчелочка.
Спина болит, да? Надо разминаться. Пришел с работы, занимается уборкой. Разминаться чуть-чуть. Да, кстати, я слушала этого Шишонина. Он говорит, нельзя себя жалеть, когда вот болит спина, ноги там и все такое. Надо наоборот заниматься. Ну хорошо, будем заниматься. Вот занимаемся терапией. Если не мы, то кто же? Не, ну ты иногда помогаешь мне. Протираешь, когда я... Иногда, да? Иногда, да. Вот недавно было, что я пришел, глянул, ё-моё, в коридоре помыто все. Сразу заметно жена. Ну, конечно. Молодец. Ну, а как же, если натоптали, допустим, надо ж промыть, правильно? Натоптали, да. Как твои дела? Регулярно. Мои Регулярно? дела, да. На сегодня трудотерапия закончилась. А что это ты сегодня пришел и занимаешься Ну, уборочкой? вот почувствовал, что спина вроде ничего. На работе с диванчика поднялся, вроде как бы ничего, голова не болит, спина не болит. Думаю, надо пойти позаниматься. Помыл уже тут все, вымыл. Ой, не все, ну не вы. А что ты вымыл? Коридор, Ну, коридор, туалет, ванну. ванну? Ну, все равно ничего Ну, себе. Кухня, комната. Ну, это Раньше, когда был моложе, конечно, все За раз, захватывал за раз. сразу, да. А сейчас уже видишь как. Если бы не спина чуть-чуть, не поясница, вернее. Ну да. Для меня это не Ну, в трудно. общем, пчелка Майя. Да? Ты пчелка? Старая причем, пчелка моя. Старая? Да, уже еле поворачивается, кряхтит, которая уже, крылья уже с этими, как это, ну, не постоянно работают, а пробуксовывают. Пчелка Майя на пенсии. Вот, точно про меня, пчелка моя на пенсии. Ой. Ладно, все, давай, выключайся.
Ну что это за Буся это? Почти 12 часов. Она бегает. И главное, за мной бегает. Ты чего за мной бегаешь? А ну скажи, ты чего за мной бегаешь, а? Чего летаешь? Иди, играться, да? Играться ночью. Ах ты ж такая. Ах ты ж. Мордочка. Ах ты ж такая. Ну, смотрите, что делает. Играться. И вот это мне с ней надо играться, да? Мне с тобой играться надо. Делать мне больше нечего, Бусь. Ах ты какая. Ах ты. Вот так. Она с разбегу, видите? Она не боится ничего. Она сразу налетает. Охотится на меня. Охотится на мои руки. Буся, я боюсь с тобой играться. Ты ж такая... Играться с тобой нельзя. Опасно. Иди в ящик свой. Чего не заходишь в ящик? Ну, гляньте, что делает, а? Ну, что делает эта кошка? И что же она делает? И что же... Вот это уже не понимает. Кстати, вот я с ней играюсь. Вот вижу по ее выражению морды. Видите? Она уже со злостью. Она думает, что я не играюсь, а... Или ругаю ее. Что это такое? На данный момент, друзья, все вроде бы тихо и спокойно. Но что-то гудит. Что-то очень сильно гудело только что. Все, всем до вечера.